Прошел первый этап субботника по наведению порядка в городе. Конечно, субботник имеет достаточно длинную историю, мы это все помним. В начале советской власти, когда была разруха в стране, появилась такая инициатива, и она до сих пор сегодня поддерживается и в нашей современной России. И это очень здорово, что такие традиции у нас есть и они поддерживаются, они понимаются нашими жителями. И, конечно, прошлую субботу очень массово прошел субботник. Парк перемога в спальному районі столиці. Людей силасиленна, так само, як і барбікю просто посеред дерев. Подруги Олена та Вероніка із кам'яним мангалом свідомі порушниці. А тут хіба можна полити вагать? Ну я думаю, що ні, але ми обережно, ми не випиваємо, не вживаємо спиртні напої, тому думаю, все буде добре. тут всякі ламати предмети і просто береш їх і попросту ламаєш. При этом, если вы будете использовать две провокации или три провокации, вы получите... Который сообщила о пожаре лично. Сгорел не просто дом, а дом, в котором я со своей командой снимали, подготавливали и монтировали видео для вас. Перед тем, как в лісі гулять, правила треба запам'ятати. Не можно в лісі Та не можна на них наступати. Голосно кричати. Музику вмикати. Так можна тваринок налякати. Не можна на дерево лізти. Службовий собака Харді повів кінолога до дерева. Хлопчик сидів на гілці, був в шоковому стані. Як зовут? Мене зовут. Ю. Юра. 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 Ты откуда, Юрий? Петербург. У всех семи обвиняемых есть нечто общее. Все они убили невинных детей. А... Это нас, естественно, Леон, Кроу, Сту, Эдгар, Мортис, Бас и Фэнк. Вот эти семь персонажей я считаю убийцами. А, Платон вроде как сейчас уже должен уснуть.